Это же лекарство ведь лучше того, что у тебя было, да? Брат, ты знаешь, что она сделает? Забирай ценности и уходи. Этот сейф построили вместе с домом. Больше не впутывай в это Хисон. Она уже впутана. Асу, твоя личность, ДНК, все дело ее рук. Секреты, позволившие тебе даже попасть в этот дом. Ты причинил ей боль, позволив увидеть, как спишь с Йон. Кто сделал все это для тебя? Я был на твоей стороне даже после того, как ты украл и продал коров моего отца. Даже после того, как ты все эти годы жил за счет моей семьи. Даже когда моей маме приходилось забирать тебя из участка после очередной драки. Она всегда просила за тебя, даже после того, как у нее начались проблемы с сердцем. Я никогда не испытывал к тебе ненависти. Знаешь? Не имеет значения, даже если я на твоей стороне. Все равно не могу смотреть, как ты кого-то убиваешь. Съездить на побережье, обнимать, спать с ней, стать ближе и убить? Как ты можешь? В этом нет ничего хорошего ни для тебя, ни для бедной Йон. Давай обчистим сейф. Приготовь все необходимое.